Сама с Кыргызстаном до 15 лет в Бишкеке жила. А потом... Том шість лет в Штатах училась, потом вот на Україні. А, навчалась музики на обспівачку. От, співала. Ну, доспівала свої утри. Ой, я ще живу по всім ромашкам. Галевич, це людина, яка поїхала з міста. Та живет на природе, закони законы природы, котворит. Э, Совсем не было травы, потому что кабаны дикие приходят и роют нам грядки. Они вот вырывают э, все корешки, съедают землю раскидывает, получается абсолютно чистое место, в которое можно все сажать. И вот мы сюда, чтобы... Все приходишь на озеро, чтобы было чем полакомиться. Вот тут дыни растут уже, э, тыквы, а вот кукуруза. Допекание. Мы не просто обеспечиваем себя харчами, и выращиваем продукцию, а... Пізнаємо світ, вивчаємо його і займаємося творчістю. В принципі, люди в селі займаються тим самим. Це профіль людина свідомості. Тобто ми не відрізняємо себе від селян, а ми вчимося в них і вони розказують багато чого цікавого і корисного. Ну от так вот ми живемо. Бит очень простой. Главное, главное утром рано вставать. И тогда все будешь успевать. А ходим, конечно, боссами тут везде. Потому что это полезно. И вот люди, которые тут давно очень жили на этой земле, тоже ходили боссами. Эти знания хранятся в информации земли. Мы чувствуем. Вот перья, вот это ли, лишка, так такое у нас, очень простое и, и очень мягкое. Там хвоя лежит сверху сена, ну это, с, это да, можно сеном этим укрываться, прямо в него залазить и под сеном спать. Ну пока еще под одеялом, конечно, спину. идет заготовка сушни. Акация, математика, шалфей. Все сушим. То есть тут -то жизнь такая. Что-то собрал, сразу положил сушится. Идиот. Дом он живой, большой, а поместье это, это дом. А хата это всего-навсего место, где можно укрыться от непогоды. Часть дома небольшая, как сердце mm. у человека. Так вот в поместье есть хата, где вот такой он поддерживается. Но ну, летом очаг вот рядом. Так, я заробляю гроші, я працюю. Я це поєдную досить гармонійно. Ну от тут в ромашках ми е, стараємось гроші мінімально. Да, зараз треба якісь речі там з, -з, -з міста, там ніж, наприклад. Ну от е, скоро не треба буде. <сваспорт> Спасибо. Это будто солодка штука. Так, можно идти на улицу. Ой, люли, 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 ли, своих сужных отвалили. Мы как не дружим и бурушка, в лесу поет соловушкой, со зверями разговаривает, всех внимание одаривает. Но у нас примерно, примерно одинаковый рацион каждый день. Это вот э, хлеб без дрожжей. Просто вот сделанный на огне. Хлеб, который из города привозят иногда люди, гости, э, он дается собакам или кошкам. Все, что по возможности сырое кушать, скушаем сырое. Ну, кроме картошки. Гречку там. Ячку можно просто холодной водой заливать на солнышко, и она набухает. Я сама не знала, что можно так жить, пока не начала жить. И оно, оказывается, классно. А, мій любимий приїде сюди, буде допомагати а, відроджувати ромашки. А, і на прикладі ромашок всю Україну, то все світ. Нас будуть діти, всіх буде багато дітей. А, буде дуже весело. Кожна кожна маєток це буде як а, маєток для всіх. Ну, кожна людина. Може зайти в твій маєток і там пригоститись чимось або жити, ну стати, щоб щоб всі люди були, були як одна сім'я, велика як родина. Якщо з'являться діти з шкільного віку. и батьки их не будут хотеть отдавать в школу, мы будем решать это вопрос. Но на самом деле никто не может сомневаться. В эту школу она точно не пойдет. Она от за партой сидеть не будет. Это однозначно. Потому что до 9 лет идет развитие э, физическое у ребенка. Обучение идет вот здесь вот прямо. На природе. Вагон – это вообще Очищення. Ну зараз це як, це як такий центр для того, щоб люди збиралися докупи. І він усередині і він очищує атмосферу навколо. І тому от біля вогню так, така атмосфера робиться, як друзі, ну, єдинство, братство чи сестринство. От. Все ти мене вогнище. Зараз. це, біла я ромашко, Чом на моїм серденьку вийшла з дому. it's